В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте «Радио Крым Реалии» на средних волнах. Частота 549 кГц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Здравствуй, дорогой Крым. Напомню, слушать нас вы можете на средних волнах на частоте 549 кГц в 7:35 и 12:10 в Крыму и на материковой части Украины, а также на 105,9 FM круглосуточно. С вами в студии Александр Голубов и Радио Крым Реалии. Напомню, что крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 810 06 926. Повторюсь, 8 810 06 926, а номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Тема дня. Сегодня мы говорим о том, как встречают начало учебного года на полуострове. В то время как местные чиновники отчитываются о новых партах, крымчанам приходится собирать детей в школу, в том числе на пожертвования. А власти Симферополя признают, в местных школах не хватает учителей. В то время, опять-таки, как крымские чиновники рапортуют о том, что количество учеников в этом году рекордное. Их стало на 500 больше по сравнению с прошлым годом. Собственно, как начинается учебный год в аннексированном Крыму, с какими проблемами сталкиваются родители, школьники и учителя, и есть ли возможности для обучения на родных языках у национальных меньшинств полуострова. Все это мы будем обсуждать в эфире в ближайшие 25 минут. Крым в центре внимания. С нами на связи уже сейчас Олег Охредько, аналитик Украинского центра гражданского просвещения Альменда. Олег, здравствуйте. Доброе утро. А вот смотрите, фактически почти во всех учебных заведениях Крыма линейки прошли 1 сентября, только в интернате их перенесли на 3 сентября, а этот день отмечался аномальной жарой, и вот, как сообщает корреспондент Крым Реалии, например, в Севастопольской школе номер 34 нескольким детям просто стало плохо до состояния обморока из-за жаркой погоды и длинной речи директора школы. Однако директор школы Юлия Мася посоветовала родителям просто лучше кормить детей. Вот я бы хотел спросить, что известно, в принципе, о том, как прошли линейки в этом году? Это типичный случай, вот когда детям становилось плохо по утрам фактически? Ну, вообще-то, это не очень типичный случай. Вместе с тем, знаете, события мне напоминают 1 мая после Чернобыля, когда чиновники выгнали детей на парад. Вот сейчас в Армянске, Красноперекопске то же самое, массу детей выгнали на линейку. Единственное, что сделали, извините за такое выражение, послабление, это потребовали сокращения времени, там полчаса длились линейки. Но вместе с тем экология тоже дает свое значение, и все чаще и чаще дети падают в обморок на вот таких вот помпезных мероприятиях. При этом это относится не только вот к 1 сентября, но и к любым практически мероприятиям, которые проходят во время жары. Поэтому власть как была, так она и осталась. Угу. А вот смотрите, тут еще такой вопрос. Дело в том, что в Крыму к началу учебного года оказались не готовы около 20 школ и детских садов. А образовательные заведения в Симферополе, Симферопольском районе, Евпатории, Джанкойском районе, Саках и Ленинском районе просто не смогли получить российскую лицензию. По словам подконтрольного Кремлю главы парламента полуострова Владимира Константинова, это связано с рядом нарушений, которые касаются ветхости зданий, текущих крыш и отсутствия спортзалов. Давайте послушаем самого господина Константинова и прокомментируем после. Необходимы финансовые средства в объеме около миллиарда рублей, которые не предусмотрены в бюджете на 2018 год. Неполучение образовательными организациями лицензии до указанного срока 1 сентября повлечет за собой приостановление деятельности школ и детских садов. Перевести детей в другие школы не представляется возможным по ряду причин. Вот так рассказывает господин Константинов. Олег, вот как вы прокомментируете эту ситуацию?
Знаете, если бы вспомнить и прошлое 1 сентября прошлого года, была очень похожая ситуация. Еще, то есть каждый год крымские школы оказываются не готовыми. И это не только ветхое здание. Выделяются громадные деньги, которые исчезают. Например, пожарники в этом году заявили, что не готовы 15% школ. А это, извините, уже безопасность, которая существует. Не готовы пораньше и другим причинам. Поэтому это стандартная ситуация, которая характерна для Крыма. Когда попытка перейти на так называемые российские формы, российские лицензии, она продолжается из года в год, и каждый год чиновники рапортуют о том, что они не готовы. Поэтому, я думаю, тут удивляться ничему не стоит. И в следующем году, как говорится, я думаю, что следующий год уже будет украинский, поэтому будут все школы готовы. Мгм. Олег, ну вот смотрите, тут еще одна цифра, наверное, которая важна для этого учебного года. С одной стороны, в школе вот говорят о том, что в школах Симферополя не хватает учителей начальных классов русского языка и математики. Об этом сообщила в свое время начальница управления образования российской администрации Симферополя Татьяна Сухина. По ее информации, недостаточные вакансии школы будут закрывать с помощью молодых специалистов и действующего состава, и таким образом их нагрузка будет увеличиваться. Однако вот это, с одной стороны, у нас есть такая тенденция, а с другой стороны, в конце 2017 года и раньше жаловались тоже так же, что в некоторых школах Симферополя и других районов, ряда районов Крыма не хватает учителей математики, информатики. Но вот подконтрольные Кремлю власти Севастополя сообщают, что вот в первый класс пойдет фактически больше 5000 первоклассников. Это рекордное количество. Вот. И по информации сотрудников Департамента образования города, увеличение первоклассников произошло за счет детей, переехавших в город российских военных и чиновников. И тут не только, то есть количество первоклашек растет не только в Севастополе. Вот первый школьный звонок 1 сентября прозвучит в Крыму для 23 тысяч 76 первоклассников. Это на 500 школьников больше, чем в прошлом году. Вот подскажите, вот такой ситуации, насколько, в принципе, крымские школы готовы переваривать растущее количество первоклашек, по вашему мнению? Ну, я бы начал немного с другой стороны, потому что всего 500 человек. Это меньше 2% первоклассников увеличения количества детей, которые пойдут в первую школу. В Украине в этом году пошло в школы около 450 тысяч, что на 10% больше. Демографическая ситуация та же. То есть мы видим, что в Крыму замедлилось количество увеличения детей. Это раз. И второе, если в 2014 году в симферопольские школы ходило около 5% во вторую смену, то в прошлом году было 9%, в этом году уже 13%. То есть они просто элементарно задыхаются. Задыхаются даже не от того, что растет количество детей. В 2014 году в Крыму было около 580 школ. Сегодня 530. В Симферополе в прошлом году было 50 школ, в этом году 48. То есть элементарно закрываются школы. При этом в том году данный вопрос вышел на уровень Госдумы, и министр образования России сказал о том, что она берет под личный контроль вопрос закрытия крымских школ. Поэтому, с одной стороны, мы видим какое-то увеличение именно из-за данной ситуации, а с другой стороны, мы видим о том, что российским властям не нужно крымское образование, и они стараются и таким вот образом выдавить людей из Крыма. А скажите, в принципе, как вот такая ситуация со школами и их заполненностью детьми может повлиять на качество образования? То есть это сильно ухудшает результаты детей в конечном итоге? Вы представьте, даже, как говорится, 2 смены. Учиться очень тяжело, это во-первых. Во-вторых, количество, то есть учителей все время уменьшается. Уменьшается это хотя бы из-за того, что даже зарплата, которую декларируют около 20 тысяч, не выплачивается в полном объеме. Зайдите на сайты, где предоставляется работа, и вы видите, что учителям предлагают очень мало. Кроме того, сейчас попытка внедрения второго иностранного языка даже во многом в ущерб крымско-татарскому и украинскому языку. Естественно, это все отражается. Плюс ко всему, в этом году заканчивается так называемый переходной этап, и все крымчане должны будут сдавать ЕГЭ. А результаты ЕГЭ тоже не радуют по отношению даже ко многим российским территориям. Поэтому
Поэтому количество и качество, которое происходит у нас в крымских школах, к сожалению, приводит к тому, что дети вынуждены, родители вынуждены вывозить своих детей как в Россию, так в Украину и даже за границу. Мгм. Что ж, Олег, я благодарю вас за ваши комментарии. Вот отдельно напомню, на связи с нами был Олег Охредько, аналитик Украинского центра гражданского просвещения Альменда. А отдельно его ремарку о введении второго языка иностранного в ущерб украинскому и крымско-татарскому я как раз сейчас и хотел обсудить в эфире. С нами на связи Эмине Ханум Авамилиева, Эмине Ханум, крымско-татарский общественный деятель. Эмине Ханум, здравствуйте. Да, доброе утро. Доброе утро. Вот только что Олег Охредько говорит о том, что вот введение второго иностранного языка будет фактически проводиться в ущерб крымско-татарскому. С нами на свое время в эфире нашей радиостанции также выступал Эскендер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа, и он рассказал, что из 16 школ с крымско-татарским языком обучения осталось фактически 7. Я предлагаю послушать прямую речь господина Бариева, и вот эту проблему обсудим в прямом эфире. По официальным данным Министерства образования, науки и молодежи Республики Крым, так называемым министерством, в 2017-2018 учебных годах функционирует 7 муниципальных образовательных учреждений с крымско-татарским языком обучения, 4 с русским и крымско-татарским языками обучения и 5 образовательных учреждений, изменивших статус школы крымско-татарского языка обучения на общеобразовательные учебные заведения, то бишь без определения языка обучения. Напомню, это был Эскендер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа. У нас на связи Эмине Ханум Авамилева, крымско-татарский общественный деятель. Эмине Ханум, и вот у меня к вам такой вопрос. Вот мы видим, с одной стороны, уменьшение количества школ, с другой стороны, вытеснение крымско-татарского языка за счет второго иностранного. Вот в такой ситуации хватает ли вообще возможностей для крымских татар изучать в школах родной язык? Ну, прежде всего, я бы не стала бы полностью подтверждать информацию, которую изложил Эскендер Бариев, поскольку после вашей информации на Крым Реалиях со ссылкой на Эскендера Бариева о том, что уменьшилось количество школ с крымско-татарским языком обучения, мы провели свой мониторинг, мы как бы общались с представителями с администрации тех школ, в уставах которых обозначен русский язык и крымско-татарский язык как языки обучения, и связывались с профильным министерством с подтверждением информации. Ситуация как бы остается пока нормальной. Школы с крымско-татарским языком обучения, как у нас были обозначены 15, это вот наши национальные школы, они так и остались. Ни одна из школ статуса не поменяла. Поэтому здесь утверждать, что вот из 15 осталось 7, здесь я бы так опрометчиво не заявляла. Это во-первых. А то, что касается уменьшения количества часов на изучение родного языка за счет обязательного введения иностранного языка, и причем введение его в обязательную часть, я бы сказала, что это более реальная ситуация, и она сегодня уже имеет место. Вот на этой предстоящей неделе мы планируем выехать в несколько школ Симферопольского района и по городу Симферополю. По всей вероятности у нас будет еще предложение выехать в школы Крыма, где действительно уже в обязательном порядке вводится французский, английский, либо немецкий язык в обязательном порядке, в обязательную часть, а крымско-татарский язык, как родной, ввиду отсутствия заявлений родителей, вот обращаю на это внимание всех наших слушателей, будет вводиться либо факультативно, либо уже, не в обязательной части учебного процесса. Это действительно очень тревожный сигнал, поскольку с 22 августа вступил в силу уже новый закон, который внес изменения в федеральный закон об образовании, где изучение родных языков будет вводиться в учебные планы исключительно по заявительной форме. То есть, как будут писать родители заявления в части изучения родных языков, таким образом будет формироваться учебный план, учебные программы. И поэтому, если родители упустят этот момент, то изучение родных языков действительно будет задвинуто на задний план. И крымские татары,
и украинцы, и все те, кто будет обозначать свой язык родным языком, действительно могут остаться без должного количества часов на изучение родного языка, где будут забирать вот эти часы на изучение иностранного языка, второго языка, либо на изучение русского языка как государственного. В части вот подготовки к государственному, к единому государственному экзамену. Эмине Ханум, ну вот в такой ситуации, опять-таки, для крымских татар, я так понимаю, самое важное поддавать эти заявления. Но если, предположим, опять-таки, этих заявлений будет недостаточно, ну, условно говоря, есть одна или две семьи, которые такие заявления подадут, а в то же время этого просто элементарно не хватит, чтобы начать обучение на крымско-татарском языке. Какие-то альтернативные возможности изучать родной язык, кроме школьного обучения, у крымских татар есть? Ну, безусловно. Но прежде всего, вот, пользуясь моментом такой широкой трибуны, аудитории, которая слушает, я все-таки хотела бы обратить внимание на то, что, во-первых, это прямая и непосредственная обязанность администрации школ разъяснить нормы закона в части изучения родных языков. Чего не делает в абсолютном подтверждении. Вот мы выезжали в регионы и с этим сталкивались. Не делают администрации школ, не делают этого учителя, к сожалению. Это не вывешивается на сайтах этих образовательных учреждений. Нет информационных стендов в холлах школ. Администрация школ этого не доводит до сведения на общешкольных собраниях о законных, о правовых возможностях изучения доступа к образованию на родных языках, будем говорить так. То есть информации недостаточно. Когда родители общаются с администрацией школ, к сожалению, администрации школ навязывают другие варианты обучения или изучения родного языка, которые, ну, будем говорить так, не совсем соответствуют действующему законодательству. Этот момент тоже есть. Хочу обратить внимание на то, что родители не всегда, будем говорить так, последовательны, не всегда принципиальны. Родители иногда, будем говорить так, мягко говоря, пасуют перед ситуацией. И, честно сказать, бывает иногда удобно и легко согласиться на тот вариант, который предлагается школой. Это один момент. То, что касается альтернативного обучения родного языка или изучения языка, или обучения на родных языках, да, действительно, в свое время, еще в 2013-2014 году, мы с экспертами обсуждали возможный вариант возрождения, будем говорить так, воскресных школ. То есть таких форм образования, развития родного языка, как центр развития на родных языках. И действительно, вот с 2013 года в Крыму начал работать достаточно эффективная методика. Это у нас начали открываться центры развития на родных языках, центры развития на крымско-татарском языке. И по состоянию на сегодняшний день это действительно имеет очень позитивное, будем говорить так, следствие. И, как правило, и как следствие появилось уже достаточно большое количество центров развития на родных языках. С большим удовольствием хочу назвать один из популярных центров развития на крымско-татарском языке в Симферополе. Это центр Фиданчик, который уже имеет филиал в городе Белогорске. Очень надеемся, что будет таких центров, я имею в виду филиалов этого центра развития и в других регионах Крыма. Также в Симферополе функционирует центр развития Филис, Айле. В Джанкое также есть центр развития на родном языке. И активисты, гражданские активисты сегодня имеют желание провести обучающие семинары, тренинги для тех энтузиастов, для тех, будем говорить, специалистов, которые очень хотят вот эту идею развить, продолжить и, естественно, в регионах ее поддержать. Я думаю, что это была бы очень замечательная и нужная поддержка развитию, сохранению образования на родных языках. Для крымских татар и, конечно же, для украинцев, для украинского языка. Эмине Ханум, благодарю вас за ваши ответы. Напомню, на связи с нами была Эмине Ханум Авамилева, крымско-татарский общественный деятель. Мы говорили о возможностях для изучения крымско-татарского языка в крымских школах и вне системы школьного образования. Напомню, что вы слушаете радио Крым Реалии. Мы говорим о том, как прошло 1 сентября на полуострове. Если вам есть что
что рассказать по теме программы, звоните нам по бесплатному номеру 8 810 06 926. Также к нашему эфиру могут присоединиться и жители других украинских регионов по номеру 044 490 31 18. Пишите нам в Твиттере, предлагайте свои темы программы, а также заходите на сайт Крым Реалии. Там можно читать наши материалы и смотреть прямые видеотрансляции эфиров. Ищите сайт Крым Реалии в интернете, наши страницы в Facebook, Twitter и ВКонтакте, наши видео и фильмы на YouTube-канале Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Итак, это радио Крым Реалии, в эфире с вами Александр Голубов. Мы говорим о старте учебного года в Крыму, и к нашему разговору присоединяется Ирина Жданова, председатель украинской общественной организации «Фонд «Открытая политика». Ирина, здравствуйте. Добрый день. В свое время недавно у нас в эфире был Леонид Кузьмин, активист Украинского культурного центра, и он заявил о том, что в принципе в Крыму сейчас не осталось ни одной полноценной украинской школы. И вот в связи с этим я так понимаю, что у тех крымских школьников, которые хотят изучать украинский язык так или иначе, одной из немногих возможностей есть дистанционное образование. И подскажите, предоставляет ли Украина какие-то возможности крымчанам для изучения украинского языка, вот скажем так, во внеклассной форме? Да, конечно. И действительно, в Крыму есть огромная проблема с изучением украинского языка, и это ограничивает доступ крымчан к получению образования Украины на материковой Украине, поскольку украинский язык и история Украины являются обязательными для сдачи при поступлении в университеты даже за спрощенной процедурой через образовательные центры Крым-Украина. Поэтому можно учить украинский язык дистанционно. И эта школа для крымчан в Киеве работает, международная украинская школа. И в этой школе не просто можно учить украинский язык дистанционно на экстернате, а можно и другие предметы учить и украинознавчего блока и получить документ об образовании государственного образца, то есть аттестат за 11 класс или свидетельство за 9 класс. У нас работает горячая линия с вопросов образования для крымчан и для жителей Востока. И я хочу сказать, что резко увеличилось количество звонков, потому что увеличивается осознание того, что все-таки украинские документы об образовании дают больше шансов для мобильности молодежи и для их труда, для того, чтобы они получили работу не только в Украине, но и в Европе. И поэтому возможность учиться дистанционно – это, если говорить о средней школе, возможность учиться дистанционно – это есть главный инструмент получения документов государственного образца. Кроме этого, существует много платформ, где можно просто проходить и повышать свой уровень знания украинского языка, истории Украины. Одна из таких платформ – это «Доступно освита.com.ua». Это платформа, которую создала наша общественная организация вместе с ЮНИСЕФ. И там есть уроки, которые не только бесплатные, но и не требующие никакой абсолютно регистрации, что очень важно. По курсу «История Украины», «Украинский язык и литература» есть и видеоуроки, и тесты, и презентации. И отдельно есть также полностью по всему курсу школьной программе на украинском языке все предметы, которые тоже и бесплатные, и без регистрации. Ирина, вот у нас осталось буквально 30 секунд. Я хочу от вас услышать ответ на один вопрос. Если я планирую поступать в украинский вуз, за сколько лет мне нужно начать изучать эти предметы? Вот когда мне нужно обратить внимание? Можно хоть и последний 11 класс, а можно хоть и с 1 класса. Это не имеет значения. Можно в 11 классе пройти программу экстерном за несколько лет.
Понял. Ирина, благодарю вас за ваши ответы. У нас на связи была Ирина Жданова, председатель Украинской общественной организации «Фонд «Открытая политика». Это было радио Крым Реалии, в студии Александр Голубов. Услышимся через несколько минут.